Здравствуйте, я Гаджиева Фатима. Я очень обожаю мультфильм, конечно же, наша любимая Леди Баг и нашего любимого Суперкота. Я одна из поклонниц. Ты не можешь нам рассказать сначала о Леди Баг? Леди Баг — это самая лучшая героиня этого мультфильма. А кто она из жизни? Она из мирской жизни, она очень добренькая девочка. Как по имени Маринет. Расскажи еще немного про Суперкота. Суперкот — это Эдриан. Он очень добренький, он так же, как и Леди Баг, герой. Защищает всех людей от его отца. Расскажи-ка нам как ты думаешь, какая самая вредная из этого мультфильма? Конечно же, Хлоя. Хлоя очень-очень вредная. Она всегда под действием черной и белой зависти. Она может обидеть даже взрослого человека. Она же дочь мэра. Скажи, кто ее любит? По-моему, ее любят только 3 человека. Отец ее лучшая подруга Сабрина и сама она. Даже она сама любит. Ее большинство мальчиков любит, кроме Эдрина. Эдрин ничего не делает, чтобы она отстала. Если он будет с ней грубый, она так разозлится и пожалуйста на своего папу. Два мальчика же ее любят, как я знаю, влюбленный в нее Тим и Эдриан, даже? Эдриан может... влюбленный только чуть-чуть, а его большая любовь к Леди Баг, то есть к Маринет. Да, но он не знает, что Леди Баг это на самом деле Маринет. Давай я тебе задам вопрос, ты сможешь на них ответить? Да. Так, кто хищная моль? Как ты думаешь, у человека кто? Отец Эдриана. По-моему, хищная моль, он... Как его мотыльков зовут? Акума. Да, я думаю, что он причиняет вред и хочет завоевать Париж только ради своей, жены, по-моему. Как-то это связано с его женой даже? Да, я очень сочувствую, что его жена погибла. Но Эдриан один бы не смог прожить. Остался хотя бы отец. Зачем он так сделал, я не понимаю. Вот бы мой отец был на его месте, он бы покинул эту акум, это все. Пускай сами будут, вернуться к своему сыну. Вы, наши дорогие фанаты, подумайте, как умерла мама Эдриана. Подумайте и присылайте нам, хорошо? Так, на этом мы заканчиваем наш сезон. Пока! До новых встреч, до нового сезона!